тихонечко тикают часики. И ливень шумит за окном, а мы с тобой в ссоре, любимая. Причину обсудим потом. А нынче грущу я изысканно, с бутылкой портвейна в руках. Неясно еще, в ссоре нынешней останется кто в дураках. Напрасно меня ты обидела, хоть я не последний чудак. Но разве дозволено девушке ругаться прилюдно вот так? Позорить себя не позволю я, ни дома, ни на людях впредь. Ну как, на прощанье отведала словесную с горечью плеть? Мужчина я, правила слыхивал и ждать унижений не стал. Поэтому, слышишь, любимая, из жизни твоей я пропал. А ты вот теперь там покрикивай, где слезы свои горько льешь. Но этим меня вряд ли, милая, до сердца мужского проймешь. Обида засела и мучает, и гордость мужская кипит. А знаешь, с бутылкой и зеркалом сердечко уже не болит. Я чокаюсь с тем отражением, кто грустен там точно, как я. Мне жаль, что у нас не заладилось, и по боку вышла семья. Сама ты все это наделала. Плоды вот теперь пожинай. Строчу письмецо я прощальное. Впритак ты уж не поступай. Живи, как ты хочешь, покрикивай. Но этот формат не по мне. Топлю я безбожно остаточки любви тебе.